Hello, man. How are you doing? Thanks, I'm well too. Привет, привет. So we need to triangulate everything and then export it and make it down. Да, решил буду печь в мармасете, потому что это быстрее. Привет. Так.
запечку более популярна. Можешь посмотреть, на ютубе есть канал, автор канала Всеволод Витязь. У него такой канал называется. Там много полезной инфы. Сейчас я напишу. Там и про запечку, и вообще такой много теории. Так. Now we need to separate everything what can be intersected. Или можно разбить на... Я не хочу на слишком много мелких объектов разбивать, просто туда внизу. То есть сейчас есть row поле, и точно таким же образом должно выглядеть high поле, и mesh должно точно так же называться. Поэтому сейчас мы еще разделим точно так же и high поле. Была часть с замком. Oh well, Sans. And how are you doing, man? Это что-то да, решили вместе со мной вместе постримить. Так. Это. Что там еще было? А, в принципе, вот эти вот все штуки там были уже. Now I'm working on my next sci-fi pack, but I have to finish this door before streaming this pack creation. Making high poly, so making high poly you can find on the YouTube. So there is the video about creating high poly in ZBrush. This one. Thank you.
Можно их произносить на другие объекты и не двигать. Но мне кажется, чем меньше, тем будет проще ориентироваться. Так, это было вот так называется. Это вообще не нужно. Okay, her portal is ready. The next stage is to separate UVs. Because now they stacked
on each other. Maybe it's ready because I tried something before, so let's move it back. Because I want to show you it from scratch. Now everything is in one area and we need to separate them. How to do it? Текстурить сегодня мы посмотрим. Мне кажется, вряд ли. Но если успею, то буду. I think this button is visible for you, so we need to check errors, stacked, flipped, everything is okay. And then we need to deselect what we and what we need to deselect. Ah, okay. So now when everything is selected, we need to move it to the right square. And we still have something here. So the good advice here is to use selection sets and don't waste time on such things. Что-то еще выбрано. Неужели это тоже отраженный кусочек? Да, понятно. Thank you.
Okay. Этот случай называется, как я сам себе устроил головня. Так, это... Окей. Выглядит. Now everything is ready without overlapping. The next thing which we need to do is just triangulate everything and maybe check it for errors.
помню, как добавить новую группу. Сколько надо 6 штук всего. Запись чего? Если я стримлю, то да, дублируется на YouTube запись. Интересно. Перевернулась, что ли? Because I think Murmur said he has more control on baking. And I think that's the answer. Вот, сейчас я нажал preview, so I press preview, and here we can see the preview result, and for example, if we press visibility of high poly, so now we can see default low poly result. And I can say that it's pretty good. Единственное, мы забыли. So I forgot about one part. And actually I only know where is high poly. Oh, so it's here. Okay.
Yeah, substance is more for painting. Also, yeah, you can bake simple models, but if you bake something like this, I think marmoset is much better. Locks. And what it was. Locks. Now it's really interesting moment. I even don't know will it be loaded or no. And what we have? Okay, it was automatically reloaded, which is not bad. Now everything is a bit okay. Okay, it's not very convenient. So we need to delete it here and move it again, and also hide everything. So I can say that everything is pretty good, so for sure we will check something, maybe fix some things, but even with the default result, so I'm really satisfied. So we can just need to rename it to understand what's going on in the scene. So we can so and the next step is to check it part by part. Okay.
So here everything is pretty good. Yes, out of the box without any magic. What's the pelly count? So now everything is separated and we need to mirror some parts and assay it after baking. So the next is lock, the next lock. And here everything is perfect. So I made high poly, I think, two streams ago with using ZBrush, and you can find the video on my YouTube channel. So check it and you will know how I did it. Everything is good. Just nothing. And what we can do here? So, and the most convenient thing here is that we can paint this cube. То есть, если раньше в фотошопе надо было все совмещать, то сейчас... Все, кто начинает заниматься 3D, имеют прекрасную возможность не иметь себе мозг с этим всем. Интересная запчасть. Yeah, this is dynamesh and other scenes. Так, это были локс. Локс хай. Окей. Все
his scene is fixed. So I think that we had to freeze everything before baking. Something is wrong with rotation. Куда это взялось? Вообще непонятно. Так, еще раз. How many of you maps? So here will be only one. And I think it will be enough. So, and here now we have 2K resolution, and now with 2K it looks really good. So I even don't have any ideas why this part is here. Maybe it was somewhere else. Because here I can't see any clues. Very, very strange. So somehow, maybe this mesh is flipped. Там может быть отгадка. Надо выделить все. И ничего, ничего нет. Отстой. Thank you.
На ютубе нельзя комментировать. Я вижу, на ютубе кто-то комментирует. Вот это самая интересная часть. Подкрашивать, прикрашивать. Пожалуй, мы это место оставим, как оно было. Думаю, пойдет это. Вот эта штука есть, но это мы, наверное, сможем поправить только в фотошопе. Конечно, мы должны еще сохраниться. Yeah, we had this question before, and I think that for baking, Marvin said toolbag is much better. Кисть. Всего здесь есть две кисти. Одна
this wood. Офсеты, то есть наш кейдж больше-меньше. So, for example, ты можешь сделать где-то больше, где-то меньше. Но в данном случае все как бы и так окей. А вторая кисть там, где мы рисуем запекание от кейджа. Вот. Или фронтальное запекание. И мы, получается, рисуем разницу, где что нам оставить. Это все отображается на вот этой вот текстуре. Здесь мы выставляем разрешение. И, собственно, вот так вот. Пиксели бесят, да, но надо учитывать, что сейчас все показывается в 2К и в 4К все будет выглядеть лучше. Можем даже проверить сейчас. Можно и так сказать, да. Как бы это не решение от всех проблем, но это намного удобнее, чем, я не знаю, чем печь в двух режимах в мода, а потом совмещать в фотошопе. Вот прям совсем не проще это. Мне кажется, не стоило ввязываться в это. Сказать, чтобы что-то стало прям в разы лучше, вот как-то не совсем так.
Ну, раз уж начали, Ткачев откатываться поздно. Так. А, можно выставить это. Или нет? Или и так кстати стоит? А, я думал можно мощнее выставить. И так он просто рисует черным цветом на карте справа, на вот это вот. И нажимая X, а это точнее с Ctrl, он рисует в этом. Рисует белым цветом. И сюда. Я помню, когда только начинал карты нормали, и запихание это было вообще просто высший пилотаж для меня. Был бы тогда Marmoset, все было бы миллион раз проще. Так, ну можно понаводить еще вот эти вот линии, но они не знали, что стоит ли. Вот это, наверное, стоит. Хотя я думаю, да, можно смело считать стандартом. Это может быть здесь выглядит, ну так, достаточно просто и незатейливо. Но на самом деле, ну, когда карты запекают, можно на это потратить очень много времени. Ага. Как, например, вот здесь вот. Потерялся кусочек. Ну, я думаю, можно будет его взять отсюда, не обидеться. Нет, я рисую не хардсофт, так же я рисую, как будет петь карта нормальная. Так, следующая дверь. Дверца вверх. Это не редактирование Object нормальный.
Ну, от силы можно и так сказать, но по факту ты рисуешь вот эти вот карты, которые будут корректировать твое запекание. Они редактируют, одна редактирует кейдж, а другая редактирует, делает маску по поводу, исходя из того, как ты будешь в этих местах печь. И там, где у тебя черным нарисовано, он тебя будет фронтально пропекать, без кейджа. То есть не будет искажения на запчастях. So, everything is good here. На удивление, почти все выглядит хорошо. Вечер добрый. Дело в том, что когда рисуешь на стыке там, где есть hard edge, то там не так просто все нарисовать. Начинает шов расходиться. Но в большинстве случаев с этим можно мириться. Окей, так. Все запекли. Че? Единственное место это вот здесь вот. Но его запечь нормально не запечешь, надо только фотошоп будет поправить. Кусочек забыла, но в целом потеря минимальна. So we need to increase resolution. Смотря где печешь. Если печешь мода, то конечно Explode лучше использовать. А если вот здесь, как ты можешь аккуратно все разнести, и оно не пересекается, то это же просто великолепно.
стопудово, если кто-то будет потом по тутору смотреть и пробовать то же самое сделать, то будут разные косяки, которых здесь просто не оказалось. Я не подумаю, что я знаю чего-то такого, чего я о чем-то умолчал. Так, вот здесь поправить, раз, два. И мы еще намного эмбиента клюшем. Здесь все шесть. Вот посмотрим, что такое флора клюшем. Так, все. Как это выглядит? А, что это такое? А как же ему сказать, чтобы он не пёк друг на друга? Да. А вот, Ignore Groups. Супер. Еще раз. Непонятно, почему так. Почему это опять перевернулось? Красота. В принципе, даже вот эти вот места, за которые я переживал, которые не совсем хорошие были, запеклись достаточно хорошо. Вот эти вот. Вообще бомба. Так. Единственный момент, это вот мы призывали. Ну, ладно.
Также можно еще запечь крутуру. Такую прям помощнее. Это мы отключим. Слабовато. Должно быть прям вообще. Так. Непонятно. Давайте посмотрим. Let's look at it. Нет. О, да, да. Это то, что нужно. И нужно найти вот это вот место. С косячком. Вот тут и вот тут. Да? Больше квадратный. Косяк такой маленький, что его даже почти не заметно. Но мы-то знаем, что он здесь есть. Так, второй где-то здесь, да? Прикольно. Уже вроде это исправлял. Так, так мы сделали. Вернемся сюда. Посмотрим, что здесь. Да, действительно. Почему? Не, не может такого быть. Неужели, когда я поменял разрешение, все так плохо стало? Это было бы грустно. Не, вот тут что-то есть. Сверху посмотрим аж.
Да, действительно, все сбилось. И в чем прикол? Maybe somebody knows. Why it was crashed here? Так. Такое чувство, что будет пересмотреть другие места. Если все так плохо, то я рано радовался. Так. Терзает меня смутное сомнение, что все то, что было нарисовано, потом при изменении разрешения было похерено. Хотя тут вроде бы все есть. Очень странно. Такое чувство, что он просто не подхватывает эту карту. Стоит разок провести, сразу все становится окей, но непонятно. Что он просто не подхватывает? Обалдеть, конечно. So everything is painted, but it can't see it, and I don't know why. Maybe it was crashed out, it changed in resolution from 2K to 4K. Так,
come out here, huh? Привет, еще косячок. Блин, фигово так. Вот, если сейчас это частичные палки такие мелочи, то раньше это было намного серьезнее. Ничего.
Я могу все собрать и посмотреть, как оно будет выглядеть в принтере. Может быть, даже накинем базовый материал. Это разнести все. I think this result looks really, really good without any questions.
А, уже выглядит похоже на такую дверцу, такую. С дума. В принципе, то, что нужно. Пофиксили проблему? Не совсем. Слишком грязно. Ну, сам материал. В качестве какой-нибудь базы вполне подойдет. Характеристики ПК. Так, у меня сейчас RTX 2080 стоит и процессор i7 87 2000 и 32 гига оперативки. Так что тут все заряжено. Помимо этого, помимо интерфейса, я не заметил, чтобы много вещей поменялось. Интерфейс стал лучше, он прилипает теперь в разные стороны. Это стало удобно. И чтобы кардинально что-то поменялось, да нет. Вообще как-то множится. Hello man, how are you doing? Так, это будет базовая сталь, это будет базовая металл украшенный. Что нам еще надо?
Да, в принципе, наверное, и все. Можно даже вот так сделать. Или нет? Так, ладно. Всем интересно Painter посмотреть, закачаться просто. Людей сразу больше стало, так как по мне такое себе удовольствие. Так. Процесс. Так, и конечно нам нужен новый слой, на котором мы еще будем рисовать нормалики. I don't think that my progress is very well, because I'm making this door for maybe more than 1 month or even more, and it's still not finished. So, and here will be additional я даже не знаю, начинать сегодня красить или нет. Или подождать. Это... Милый друг, подписывайся на наш канал и... А, так, единственное, что-то не вижу. Где они спрятали штуку, которую можно было красить? Раньше есть такой квадратик был. Опа. Прикольно. И что, мне руками перекрасить? Подскажите, кто знает, куда они поменяли панельку? Для закрашивания по полигонам, по элементам. Сейчас погуглим.
Интересно, нажмите то, да? Maybe somebody knows how to heal elements and polygons in engineer. Painter version. Конечно, будет смешно, если правда никто не знает. А так красить это вообще не вариант. Там вообще не мог. Четверка. Ого! Ничего себе! Спасибо. Наконец-то. Я уж подумал, что все безнадежно. И зацветь. And it looks like nobody knows how to change it. А, так, это ж мы можем тоже красить по этому. По ему. Вот так вот. Вообще без вопросов. Базово накрасим. So it's static X and the sun is his name the only. And I think you can remember this song from the Need for Speed Underground, the first part. So there was the song.
So maybe it was called, I don't know. Совсем правильно все сокращать. Сейчас мы чуть аккуратнее покрасим. В принципе, можно кроме
или полностью покрасить. Счастливее, если бы делал это каким-то автоматическим способом, но, к сожалению, все было сделано ручками. Так как, к сожалению, никакие decimation'ы не могут дать хорошего результата. Тут, конечно, так себе выглядит. Может, там что-то придумаем. Так, внизу что? Внизу. Внизу, внизу. Давайте внизу вот это покрасим. Алексей, к сожалению, твоя ссылочка не открывается. Thank you.
исповедить альфа, у меня никаких почти нет, но я думаю, нам много и не надо. Похоже на эти зубцы. Не похоже. Слишком мелко. Так. Full size spacing. Так. О, теперь уже оно, да? Да, теперь уже похоже. Он будет дорисовать. Можем, кстати, еще вот тут вот нарисовать, наверное. Вот эту вот запчасть совсем забыла. Что здесь нужно добавить? Нужно добавить маску повреждений. Я сначала надо разобраться с вот этим вот. Thank you.
что-то добавить. Просто по факту здесь не так-то много и надо добавить. Yeah, it looks like Doom, and I'm really satisfied that it looks like it. Also, I can use some. So that was the name of the corporation from the Doom. But I can't remember. UAC. But the original one looks much better. Union Aerospace Corporation. Union. Всем с вами Радио Тапок, подписывайтесь на наш канал и группу ВКонтакте, а еще приходи на наш концерт, потому что мы... UAC, окей. UAC. А еще подписывайтесь на мой...
Еще можем использовать. Чтобы она не отпечаталась. Ладно, я думаю, лучше не борщить. Потом можно будет добавить с проблемы. Тут еще можно чуть подвести. Можем даже сделать. Удивительно. Оранжевый везде хорошо выглядит. Так. Что еще? Что еще? Нам нужно иметь есть.
за твое право. Но ты долго, чтобы в мейсе дать хотя бы. Это младший братик мой, ему ведь 6 секунд. Можно много часов всего, я бы и секунды уделить не мог. Так не годится, моя цветы для него идол. Вопрос, как его разнообразить. Как его покрасить? Нужен второй. Точнее, какой контрастный. Женя Хок. Если вам понравилось это видео, подписывайтесь на канал Радио Тапок и группу ВКонтакте. Ссылочки будут в описании. Также вы можете написать в комментариях кавер на какой трек Эминема вы бы хотели услышать еще. Я все читаю и я учитываю ваши пожелания. До встречи.
Так. Можно, в принципе, попробовать прокрасить. Там цветовая схема. Мне надо знать, как покрасить, что, где красить, какие цвета. Как бы особой тайны нет. Может быть еще вот так вот. В принципе, вот это что-то в этом есть. Что он как дальше покрасить, это вопрос. Лучше скидывайте какие-нибудь схемы расцветки. Может быть, у кого-то. Может быть, кто-то в этом действительно хорош. Тонкая грань между тем, чтобы нахреначить от души и переборщить. Так. Можно еще чем-нибудь. Слушай,
Ладно, дальше. Что еще можно придумать? Это уже было, так, хорошо. Можно, допустим, где-то вот закрасить. Я думаю, это уже что-то очень близко к тому, что надо. Привет, Марк. Нам нужна твоя помощь. Мы тут белые полосочки рисуем. Нужна хорошая цветовая схема. Так. Воу-воу-воу, надо глушить, глушить, прям ставим сейчас. Thank you.
Это, ну, определение технического помещения. Ну, это загнул, конечно. Я, честно сказать, без понятия. Даже без понятия, как это может мне помочь. Так, тут у нас вот это очень некрасиво. Нужно вот так сделать. Нужно просто, чтобы выглядело красиво. Все просто. Так. Сейчас мы... Все, хочется мне вот эту штуку английский выглядит. Хорошо, так, давайте уйдем. Да, дверь в комнату Сергея. Все, теперь у нас есть. Надо с помощью этого придумать полосочки. Так. Что еще можно придумать? Вот такое. Ну, все понятно, история, все дела, но как это поможет в конкретном данном случае? Thank you.
Верхняя левая деталь меряется. Да ничего страшного. Я сделал такую надпись, которую там пока внимательно не посмотришь и не догадаешься, что там кто-то не там было. Так что у нас тут. Тут еще немножечко шлифанем и посмотрим. So tell me guys, what is the best one? Just vote for the best. Какая, по вашему мнению, получилась лучше всего? В этот раз задержка намного больше, чем тогда, на секунд 10-15. Ну или просто никто не хочет писать. Ага.
3 голоса за шестую, плюс мой еще один, итого 4. Значит, наверное, будет шестая. Можно даже с какой-нибудь выбирать. Единственное, мне бы, наверное, хотелось тут еще немножечко доделать. Хотелось бы, наверное, ввести вот эту тонкую линию еще. Ну что скажешь, Марк? Так. Не перебор ли? То, что есть.
Ось. Уже слишком. Я тоже думаю, что... Полчаса были потрачены не зря, так... Что, мне надо разрисовать? Весело. Вот лесенки вообще не вдохновляют.
Ну, тут надо заканчивать. Наверное, сегодня я не закончу дверь. Так, это вот. Непотребство.
переполошка. Вот. Что дальше? Дальше вот такая полоска. Thank you.
какой-нибудь. Может еще какие-то мелкие, потом еще добавим, как хватит. Так, там есть жирненький такой. О. Что-то у них с кошем, да? Кош. Ага, там будет зеркально. И что мы такое ставить не будем. Что еще тут есть? Да и все. Можно еще попробовать. Где-нибудь вот тут добавить. О, сочка. О, в этом что-то есть. Так, в этом что-то есть. Все, что нужно, покрашено, все, что не нужно, не покрашено. Кроме белой краски должно быть еще немного красной. Так, стублировать. Стублировать. Уже не вижу.
Можно еще вот эту вот краску. Конечно же, такие не лезут, к сожалению. Эти вот такие вот. Или же это уже будет достаточно. Так. Все, останется теперь только... Ага, вот я нашел, где эта штука была.
Останется теперь аккуратно все проработать. Вот, а тут уже развлекаться. Материал-то придумывает. Так. I trust you're strong. Ну, в целом, что-то в этом есть. То есть, в принципе, если мы это сдублируем, только сюда накинем.
Ну, что-то такое вот. Надо будет потом еще подмазать. Подмазать однозначно. И может быть даже... Что-то еще потереть. В общем, потереть где надо и убрать где не надо. Ну, все же здесь. Что-то я не вижу. Настройки шейдера. Thank you.
So I think that's all for today. I will polish it on the next stream, because now I'm just tired. You can write what do you think about current progress. Do you like it or not? На следующем стриме тогда уже закончим. Уже сразу анимацию в Unreal закинем. Все будет. Нам будет царапина аккуратнее проработать, потому что сейчас, конечно, выглядит слишком жестко. But anyway, just draft materials. Стрим там не отвалился. See that something is wrong with the stream. How long? I don't know. So I think it's like the fifth stream, and every stream is like 2 or 3 hours. I would say that everything is really quick, because I didn't have any concepts for this door, and everything was made from scratch. So все, всем спасибо, thanks everyone who watched.